Для того, чтобы правильно гребсти, то есть мы делаем грибок, и весло автоматически само чуть-чуть доворачивается, и оно тоже становится нормально. Перпендикулярно воде и мы отталкиваемся. Есть, есть весла, конечно, ровные, но, по-моему, я не прав, такие. но это основном дети Тяжело очень ориентироваться как это делается. Ну, я думаю, вы сориентируетесь Вот грибок один, грибок два. Мы немножко вкапываем. Но сильно не поднимаем, чтобы на себя меньше брызгали. Конечно, сразу будет заметно, когда неправильно гребете. А, дальше. А, значит, чтобы повернуть лодку, мы есть два способа. Один способ медленный. Мы гребем оба плаца, гребут с одной стороны в противоположной точке, которую мы поворачиваем. То есть, если она повернуть налево, мы гребем, сейчас я показал, направо, да, сказал налево. А значит, что повернуть направо, мы оба гребем налево. Но лодка будет по такой изогнутой траектории медленно поворачиваться. Если нам нужно резко повернуть, то нужно вкопать весло с той стороны, в которую, в которую нужно повернуть. Например, нужно повернуть направо, мы с той стороны просто опускаем весло в воду, при этом лодка тормозит, потому что вода лишняя остается трение, и лодка начинает заносить в ту сторону, в которую нужно повернуть.